Так, начинаем упражнение. Это упражнение называется стоп-сигналы или оглядка на свист. Вот так вот делаем протяжный такой свист и подкидываем кусочек корма. Это учит собаку постоянно оглядываться на хозяина, если прозвучит протяжный свист. В дальнейшем нам это пригодится, когда мы выйдем весной вот в апреле в поле. Протяжный свист будет привлекать внимание собаки. Она уже в этом возрасте сейчас научится, что после того, как происходит свист, происходит что-то приятное. Если мы закрепим это сейчас, то в будущем она всегда будет реагировать оглядываться на этот свист, либо вообще останавливаться и смотреть. Видите, она ждет. Увеличиваем расстояние, увеличиваем время подкидывания. Нам надо, чтобы он останавливался и оглядывался на свист. Это в будущем, как я сказал, в поле пригодится, когда мы будем управлять собакой. Это пригодится нам на водяных работах, когда собаку посылаем, допустим, в камыш, она чуть-чуть в другую сторону направления взяла, мы можем остановить ее, либо чтобы она оглянулась, когда делаем протяжный свист, и жестом показываем, в какую сторону она должна пройти. Жесты мы на голодных играх тренировали, как вы видели. Она жесты понимает, что если правой рукой показываешь, она вправо идет, если левой влево. А вот сейчас мы делаем такие стоп-сигналы, остановки. Ну, места, конечно, у меня здесь такое мало, потому что все-таки зима, и вот чуть-чуть на маленькой площадке, но, в общем-то, можно и в поле, там где-то там, если место есть, ходить подальше, по улице ходить и делать свисты такие. То есть вот этот свист надо, сигнал, чуть не на уровне павловского эффекта прямо отработать. Чтобы на любой малейший протяжный свист собака обязательно оглянулась и остановилась, села. То есть основные тренировки вот, при натаске, когда мы будем использовать этот свист, мы будем делать, конечно, позже. Но сейчас мы должны вот такой фундамент сделать, закрепить, что протяжный свист — это надо на хозяина оглянуться. Или вообще остановиться и сесть. Ну вот сейчас это не первое занятие, это практически у меня пару занятий уже было, поэтому он уже останавливался. А вначале он просто оглядывался. Но я делал так, чтобы он оглянулся, просто там соскочил с места. Выдерживал, пока он на месте не остановится и не будет ждать. И только тогда подкидывал кусочек корма. Вот таким образом происходит тренировка, и это очень полезное, я вам скажу, дело. Я в своей практике убедился, что если вот в щеночьем возрасте вот это закрепить, пока он взор на еду, то в будущем он всегда будет поддерживать связь